В общем, смотрите, лайфхак. Сегодняшнюю ночь я спала с нашим пластырем от кашля. Его принято либо на грудь, либо на спину клеить, но сегодня я решила вот так вот прям на шею, на горло, потому что она у меня сильно болела, кашель. И вы знаете, намного-намного легче. Я хорошо спала, меньше кашляла, поэтому можно использовать наши китайские пластыри. Еще и вот так вот приклеиваем прямо на шею. За счет того, что он содержит много трав, он прям и пахнет травами, он так согревает хорошо, поэтому вот, когда мучает кашель, болит горло, вы смело-смело можете его вот так вот использовать. Можно, кстати, использовать и детям. Вот, только что его отклеила, нет никакого раздражения, чуть-чуть тут складочки видно, и прям приятное тепло. Так вот выглядит пластырь вот этой вот стороной, где черненькая вставочка, мы вот прям приклеиваем. Поэтому можно клеить на спину, можно клеить вот сюда вот, да. Но в само горлышко я пшикала вот такое вот средство. Это спрей с зеленым маслом. Классно обволакивает, тоже хорошо так согревает. Вот такой вот спрей.